Приветствую вас на борту самолета Сухой Суперджет-100. Наш рейс сегодня выполняется по маршруту Архангельск, Санкт-Петербург, аэропорт Пулково. Время пути составит 1 час 10 минут. Сухой Суперджет-100, компания «Родец», выполняющий рейс 1080 по маршруту Ульяновск-Екатеринбург. Наш полет будет проходить на высоте 11300 метров, протяженность трассы 1050 километров, расчетное время в пути 1 час 25 минут. Погода в Екатеринбурге ко времени прилета ожидается хорошая, температура воздуха плюс 5 градусов. Отлично. Внимание, бортпроводникам перевести с электродвери положение арм, проверить двери напротив. Отлично. Внимание, кабинному экипажу, двери положения рамп. Приветствую вас на борту самолета Аэрофлота, одной из старейших и самых известных авиакомпаний мира. Доброе утро. Пожалуйста. Через несколько минут мы приступим к выталкиванию запуска двигателя. Через 10-15 минут рассчитаем произвести. Благодарю за внимание.
Точно.